Без кармана ничего не попиздили, ты не смотрел. Да нет, вроде нормально, взбодрились. Дамы да, мои господа, внимание, мы в Петербурге. Да, сейчас тут находятся какие-то придурки. Им надо что-то записать, и вас это не касается. Я знаю, там твоим уродам это не нравится. Но тем не менее, мы сделаем то, что от нас ждут. Сейчас я хотел бы, чтобы за наш тяжелый труд. Вы мне поаплодировали очень громко. Вам лень. Извините, но вы, наверное, провели очень тяжелый день. Может быть, это могло бы вас разрядить слегка. Смотрите, у вас наверняка есть правая рука и наверняка есть левая. И если совместить их вместе, то получатся отличные аплодисменты для данной песни. Давайте попробуем вместе с вами, я вам покажу. Создайте шум, все остальные также Мы на улицу выходим Сейчас звучат незамысловатые, блин, мелодии Но под них звучит текст, который очень правдив Внимание, запомните этот речитатив Я так долго сочинял эти строки, что просто охренел по дороге Все вместе, пожалуйста, если продрогли И если вы вспотели, обратите внимание Мы понимаем, это очень сложное задание Когда у вас такое большое тело, дать нам все-таки проход Но эта покровность абсолютно нас не ебет Простите меня за я понимаю, тут много ребят, у которых есть в качестве детей пара дошколят, и наверняка они не охопят действия наши. О, мне кажется, тут парень со стажем, охуительный боксер. Мне кажется, пора будет бракать, спор. Идиоты. Идиоты, идиоты. Идиоты это такие, как ты. Да. Таких, как ты, берут в ментыли. Такие, как ты, сидят в правительстве. Отвратительные гады. Простите, пожалуйста, ребята. Наверняка все-таки я получу в морду сегодня кто-то, Тычок, потому что этот парень охуительный качок Потому что он очень силен Но если он возьмет микрофон То сразу станет понятно, кто из нас бои гандон Итак, приехали Итак, все дружно выходим Мне кажется, что мне пора записать на него пародию У него тяжелый ноутбук Он окажется в моем лице Вот что будет в самом-самом конце Моей невменяемой отвратительной жизни Посмотрите, сколько сил в этом пышущем организме Нас должен встречать Дена Васильев Предпримем пару усилий, чтобы найти его Смотрите, какой мы видос замесили. Вам это нравится? Это охуительно сделано. Итак, сейчас мы продолжаем по беспределу тут. В этом городе холодном выступать как надо. Где же встречающие нас, ребята? Я слышал свист, наверняка это он и есть. Где же он находится, Гена? Что за жесть? Василий, Гена, подойдите к седьмому вагону. Я объявляю Именно поэтому каждый Ласка. день я записываю новый альбом. Может быть. со мной, это мне нужен хит. Это мне нужен с тобой класс. хит, мне нужен с тобой хит. Итак, мы... Гена Васильев, подойдите сюда. Мы ожидаем его, дамы и господа. Гена Васильев, Васильев Геннадий. Идите сюда, и у нас все будет в порядке. Это гип хоп начинается прямо на платформе. Я юморюсь похлеще, чем Задорнов. Похлеще, чем даже гребаный Петросян. Гена